Меня выписали из больницы на день раньше, и, вернувшись домой, я увидела мужа с любовницей в нашей постели. Я ушла без слов, заблокировала все карты и сменила замки. Но дальше случилось то, чего никто не ожидал. А прежде чем мы продолжим, напишите, из какой страны вы смотрите видео. Приятного прослушивания. Анну выписали из больницы на день раньше. Врачи, довольные ее быстрым восстановлением после операции, отпустили ее с напутствиями беречь себя и избегать стрессов. Она не стала звонить Сергею, решив сделать сюрприз. Ей хотелось вернуться в их уютную квартиру, ощутить привычное тепло домашнего очага, почувствовать себя в безопасности, в его объятиях. Глупая женщина. Такси остановилось у подъезда. Анна расплатилась, поблагодарила водителя и, с трудом подняв сумку с вещами, направилась к двери. Ключ легко повернулся в замке, и она вошла в прихожую. В квартире царила тишина, но какая-то странная, неестественная. Обычно в это время Сергей работал из дома, и она слышала приглушенный звук его голоса, доносящийся из кабинета. Она прошла в гостиную. Пусто. На столе небрежно брошены бумаги, стакан с недопитым кофе. В животе предательски заурчало. Она почти ничего не ела в больнице. Решив перекусить, Анна направилась на кухню. Ноги сами собой повели ее дальше, в спальню. Дверь была приоткрыта. То, что она увидела, навсегда врезалось в ее память. Сергей. В их постели. С другой женщиной. Мир вокруг Анны замер. Время остановилось. Она стояла как парализованная, не в силах пошевелиться, не в силах отвести взгляд. В голове пульсировала одна мысль. Этого не может быть. Этого не может быть. Сергей что-то говорил, смеялся. Потом заметил ее. Выражение его лица менялось стремительно. От похоти и удовольствия до шока и ужаса. Он замер, как олень, попавший в свет фар. Женщина рядом с ним, увидев Анну, вскрикнула и попыталась спрятаться под одеяло. Анна не произнесла ни слова. Она не закричала, не заплакала, не устроила сцену. Внутри нее будто что-то оборвалось. Все чувства разом притупились, оставив лишь ледяную пустоту. Она молча развернулась и вышла из спальни. Прошла через гостиную, прихожую, захлопнув за собой дверь. Сергей не побежал за ней. Он остался там, в их постели, с любовницей, в полном оцепенении. Он не мог поверить, что Анна просто ушла. Он ожидал истерики, упреков, слез, но она просто молчала. Анна вышла на улицу, вдохнула холодный осенний воздух. Он показался ей обжигающе свежим, словно смывающим с нее грязь и предательство. Ноги несли ее куда-то. Она не знала, куда. Ей нужно было уйти, убежать как можно дальше от этого места, от этого человека. Она достала телефон и набрала номер Марины. Марина была не просто ее подругой, она была ее самым близким человеком, ее опорой и поддержкой. И, что немаловажно, она была первоклассным адвокатом. «Марина, это я», — произнесла Анна дрожащим голосом. «Аня, как ты? Как операция?» — взволнованно спросила Марина. «Меня выписали», — ответила Анна. «Я должна с тобой поговорить. Срочно». «Что случилось? Ты в порядке?» «Нет, Марина, я не в порядке. Могу я приехать к тебе?» Марина не стала задавать лишних вопросов. Она просто сказала: «Конечно, приезжай, я буду ждать». Анна поймала такси и назвала адрес Марины. Всю дорогу она молчала, смотрела в окно, стараясь не думать ни о чем. Слезы душили ее, но она не позволяла им вырваться наружу. Она должна была быть сильной. Ради себя. Марина встретила ее у двери, внимательно посмотрела на нее, обняла. «Проходи», — тихо сказала она. «Сейчас все расскажешь». Анна вошла в квартиру Марины. Уютная, светлая, наполненная книгами и цветами. Здесь было спокойно и безопасно. Марина усадила ее на диван, принесла чай. Анна долго молчала, не в силах выдавить из себя ни слова. «Что случилось, Ань?» — мягко спросила Марина. «Говори, не бойся. Я рядом». Анна глубоко вздохнула и начала рассказывать. О больнице, о неожиданном возвращении, о том, что она увидела в спальне. Марина слушала молча, не перебивая. В ее глазах читалось сочувствие и гнев. Когда Анна закончила, она крепко обняла ее. «Я знаю, тебе сейчас очень больно», — сказала Марина. «Но ты сильная, ты справишься.
Мы справимся вместе». Анна уткнулась ей в плечо и заплакала. Слезы текли ручьем, смывая с нее боль и обиду. Она плакала долго, навзрыд, как ребенок. Марина молча гладила ее по спине, давая ей выплакаться. Когда Анна немного успокоилась, Марина спросила: «Что ты собираешься делать?» Анна подняла на нее заплаканные глаза. «Я не знаю», — прошептала она. «Я просто хочу, чтобы это все закончилось». «Закончится», — уверенно сказала Марина. «Но ты должна действовать. Ты не можешь просто сидеть и ждать, пока он разрушит твою жизнь». «Но что я могу сделать?» «Многое», — ответила Марина. «Прежде всего, ты должна защитить себя и свое имущество. Квартира оформлена на тебя?» «Да», — кивнула Анна. «Ипотека почти выплачена». «Хорошо. Завтра же утром я займусь этим вопросом. Мы заблокируем все его доступы к твоим счетам, сменим замки в квартире. Ты больше не должна чувствовать себя там в опасности». Анна посмотрела на Марину с благодарностью. «Спасибо», — прошептала она. «Я не знаю, что бы я без тебя делала». «Не говори глупостей», — ответила Марина. «Мы подруги. Мы всегда будем рядом. А теперь ложись спать. Тебе нужно отдохнуть. Завтра будет новый день». Анна легла в гостевой комнате. Но уснуть она не могла. В голове крутились обрывки воспоминаний, картины предательства. Она пыталась понять, как Сергей мог так с ней поступить. Как он мог предать ее любовь, их брак, их совместное будущее. Она вспомнила его слова, его обещания. Все это было ложью. Циничной, расчетливой ложью. Но больше всего ее мучил вопрос: почему? Почему он это сделал? Анна не знала ответа. Но она знала одно: она больше не позволит ему себя использовать. Утро началось с холодной решимости. Анна проснулась в гостевой комнате Марины, чувствуя себя так, словно пережила не болезнь, а войну. Вчерашний шок отрезвил ее, оставив взамен ледяную ясность. Она больше не жертва, она игрок, и правила игры теперь устанавливает она. Первым делом, еще до завтрака, Анна набрала номер банка. Голос оператора звучал привычно приветливо, но для Анны сейчас это была линия фронта. «Здравствуйте. Я хотела бы заблокировать все мои карты и отключить доступ к онлайн-банкингу для моего мужа, Сергея». Ее голос был ровным, профессиональным, словно она обсуждала условия сложной сделки. Ни намека на вчерашнюю боль, ни тени сомнения. Только четкость поставленной задачи. Оператор задавал стандартные вопросы для идентификации, и Анна отвечала на них машинально, пока в голове прокручивался план дальнейших действий. Она знала, что Сергей будет в ярости, когда обнаружит пропажу доступа к деньгам. Но это был необходимый шаг. Ему больше не удастся использовать ее ресурсы против нее самой. Закончив с банком, Анна глубоко вздохнула. Один пункт выполнен. Теперь квартира. Символ стабильности, который Сергей так бесцеремонно осквернил. Он думал, что это его крепость, его козырь в будущей игре. Но он просчитался. Квартира была оформлена на Анну. Марина, наблюдая за ее сосредоточенным лицом, предложила кофе. «Тебе нужно подкрепиться, Аня. День будет долгим». Анна благодарно кивнула, принимая чашку. «Спасибо, Марин. Ты даже не представляешь, как мне нужна твоя поддержка». После короткого завтрака, состоявшего из тоста и крепкого кофе, Анна принялась за дело. Она нашла в интернете номер мастера, который может заменить замки. Объяснив ситуацию, она договорилась о приезде мастера на тот же день, в обеденное время. «Мне нужно, чтобы все было сделано быстро и конфиденциально», — подчеркнула она. «Никаких лишних вопросов. Просто заменить замки на самые надежные». Мастер пообещал прибыть в течение часа после звонка. Анна облегченно выдохнула. Время играло против нее. Сергей мог вернуться домой в любой момент, и она должна была успеть до его приезда. Собравшись с духом, Анна попросила Марину отвезти ее к дому. По дороге она молчала, глядя в окно на проплывающие мимо улицы. Город жил своей обычной жизнью, не подозревая о драме, разворачивающейся в душе одной женщины. Подъехав к дому, Анна вышла из машины, чувствуя, как дрожат колени. Это был ее дом, ее крепость, и она не позволит Сергею отнять его у нее. Поднявшись на нужный этаж, Анна достала из сумочки запасной комплект ключей. Открыв дверь, она вошла в квартиру, стараясь не обращать внимания на окружающую обстановку. Вчерашняя картина все еще стояла перед глазами.
Но она отгоняла эти воспоминания, сосредотачиваясь на предстоящей задаче. Она быстро собрала вещи Сергея: рубашки, брюки, обувь, туалетные принадлежности. Все, что напоминало о его присутствии в ее жизни. Безжалостно скомкав их, она запихнула все в большие дорожные сумки. Затем она достала из шкафа его документы: паспорт, водительские права, страховки. Все, что могло ему понадобиться. Она не собиралась ничего утаивать. Она просто хотела, чтобы он ушел. Навсегда. Когда мастер позвонил в дверь, Анна уже закончила собирать вещи. Она открыла ему дверь, пропустив в квартиру. Мастер, крепкий мужчина средних лет, молча принялся за работу. Он быстро и профессионально заменил замки на новые, более современные и надежные. Закончив, он протянул Анне новый комплект ключей. «Все готово, мадам. Теперь можете быть спокойны». Анна поблагодарила его, расплатилась и проводила до двери. Закрыв дверь, она почувствовала прилив сил. Она сделала это. Она отрезала Сергея от своего дома, от своей жизни. Теперь оставалось только вынести его вещи. Она с трудом вытащила тяжелые сумки из квартиры и оставила их у входной двери. Пусть забирает. Пусть знает, что его здесь больше не ждут. Выйдя из квартиры, Анна еще раз оглянулась. Это был конец одной главы ее жизни и начало новой. Вечером Сергей вернулся с работы, уверенный в себе и спокойный. Он был уверен, что Анна уже успокоилась и ждет его с извинениями. Он был готов простить ее истерику, объяснить, что это была всего лишь ошибка, минутная слабость. Он достал ключи, вставил в замок и повернул. Но он не поддался. Он попробовал еще раз, сильнее надавливая на ключ, но безрезультатно. Сергей нахмурился. Что за чертовщина? Он позвонил в дверь. Тишина. Он позвонил еще раз. Настойчивее. Снова тишина. Он достал телефон и набрал номер Анны. Гудки шли, но никто не отвечал. Вдруг он заметил сумки, стоящие у двери. Его сумки. С его вещами. До него начало доходить. Анна сменила замки. Она выставила его вещи. Она вычеркнула его из своей жизни. Ярость захлестнула его. Как она посмела? Он, Сергей, привыкший контролировать ситуацию, оказался в дураках. Его план, такой тщательно продуманный и выверенный, рушился на глазах. Он начал стучать в дверь, кричать имя Анны. «Открой, Анна! Немедленно открой! Нам нужно поговорить!» Но в ответ была только тишина. Соседи начали выглядывать из своих квартир, с любопытством наблюдая за разворачивающейся сценой. Сергей, обычно такой обаятельный и учтивый, сейчас был похож на разъяренного зверя. Он продолжал стучать и кричать, пока не понял, что это бесполезно. Анна не откроет. Она не станет его слушать. Впервые за долгое время Сергей почувствовал страх. Он потерял контроль над ситуацией. Он потерял Анну. И, возможно, он потерял все. Он сел на корточки у двери, обхватив голову руками. Его тщательно выстроенный мир рухнул в одночасье. И виной тому была женщина, которую он считал слабой и предсказуемой. В этот момент он понял, что проиграл. И проиграл женщине, которая выбрала молчание оружием. Через общих знакомых Анне стало известно, что Сергей консультировался с юристом еще до ее операции. Эта новость, словно удар под дых, заставила ее замереть на мгновение, но быстро сменилась ледяным спокойствием. Сергей, оказывается, планировал развод, но не сейчас, а после того, как она выплатит большую часть ипотеки за квартиру. Его расчет был прост и циничен. Дождаться, пока ее деньги вложатся в общее жилье, а затем, на основании закона, претендовать на половину. Марина, сидя напротив Анны в своем кабинете, внимательно слушала ее рассказ. Вечерние сумерки проникали сквозь большие окна, окрашивая лица обеих женщин в мягкий тревожный свет. «Он врал тебе в глаза, Ань?» — спросила Марина, откладывая ручку в сторону. Анна кивнула, ее взгляд был устремлен в никуда. Говорил, что любит, что у нас все хорошо, а сам консультировался, как меня обобрать. «И Лене своей наверняка пел песни о скором разводе», — добавила Марина, и в ее голосе слышалось искреннее сочувствие. «Да», — вздохнула Анна. «Общие знакомые слышали. Говорил, что с женою почти все решено, осталось только формальности уладить». Марина покачала головой. «Какая мерзость. Знаешь, Ань, я всегда подозревала, что в нем что-то не так. Слишком гладкий,
слишком уверенный в себе. Но чтобы настолько... Анна замолчала, перебирая в памяти последние годы их совместной жизни. Вроде бы все было как у всех. Работа, дом, планы на будущее. Но теперь, когда завеса лжи спала, она видела, как тщательно Сергей выстраивал свою игру. Каждый комплимент, каждое проявление заботы, каждое обещание — все было частью его плана. «Он хотел уйти красиво, с выгодой», — произнесла Анна, и в ее голосе прозвучала горечь. «Думал, что я буду плакать, умолять его остаться, а он великодушно согласится на раздел имущества в его пользу». «Но ты его опередила?» — улыбнулась Марина. «Показала, кто здесь настоящий стратег». Анна слегка приподняла уголки губ в подобии улыбки. «Да, опередила. И теперь он в ярости». «И правильно», — твердо сказала Марина. «Он заслужил это. Но расслабляться рано. Теперь нужно оформить развод официально и сделать это так, чтобы он ни к чему не смог придраться». «Я готова», — ответила Анна. «Я хочу, чтобы все это закончилось как можно скорее». Марина открыла папку с документами и достала несколько листов. «Я уже подготовила предварительный вариант искового заявления. Посмотри, все ли верно. Тут указаны все твои требования. Расторжение брака, раздел имущества, алименты». Анна внимательно изучила документы. Все было четко, лаконично и профессионально. Марина, как всегда, предусмотрела все возможные нюансы. «Все отлично», — сказала Анна, возвращая бумаги Марине. «Спасибо тебе огромное. Ты меня просто спасаешь». «Не за что, Ань. Ты моя лучшая подруга, и я не позволю, чтобы этот мерзавец тебя обидел». В этот момент в кабинет постучали. «Войдите», — сказала Марина. В дверях появилась ее помощница, молодая девушка с кипой бумаг в руках. «Марина Сергеевна, нужно срочно подписать вот эти документы по делу Петрова». «Хорошо, сейчас посмотрю», — ответила Марина. «А ты, Ань, пока можешь отдохнуть, выпить чаю. Я скоро освобожусь». Анна встала и прошла к небольшому столику, где стоял чайник и несколько чашек. Она налила себе чаю и села в кресло у окна. В голове крутились мысли о Сергее, о его предательстве, о том, как он ее обманывал. Но теперь, когда она знала правду, она чувствовала не только боль, но и злость. Злость на себя за то, что была такой наивной, за то, что так слепо доверяла ему. Но эта злость придавала ей сил. Она больше не собиралась быть жертвой. Она собиралась бороться за свою жизнь, за свое будущее. И она выиграет эту борьбу. Марина закончила с документами и вернулась к Анне. «Итак, Ань», — сказала она, садясь напротив, — «что мы делаем дальше?» «Дальше? Развод», — твердо ответила Анна. «И я хочу, чтобы все прошло максимально быстро и безболезненно». «Это возможно», — кивнула Марина. «Если Сергей не будет упираться. Но, зная его характер, он наверняка попытается что-нибудь выторговать». «Пусть попытается», — усмехнулась Анна. «У него ничего не выйдет». «Вот это правильный настрой», — сказала Марина. «Тогда я начинаю готовить все необходимые документы. Завтра же подадим иск в суд». «Хорошо», — ответила Анна. «Я полностью тебе доверяю». Марина улыбнулась. «Я не подведу». Они еще долго обсуждали детали развода, возможные сценарии и варианты действий. Анна чувствовала себя увереннее, зная, что рядом с ней есть такой надежный друг и профессионал. На следующий день Марина подала иск о разводе в суд. Сергей, получив повестку, пришел в ярость. Он позвонил Анне, но она не ответила. Он писал ей сообщение, умолял о встрече, но она игнорировала его. Сергей пытался играть роль раскаявшегося мужа, забрасывал Анну сообщениями, полными напускного сожаления и мольбами о встрече. Он умолял дать шанс все обсудить, вернуться к разговору. Написывал о том, как ему плохо без нее, как он ошибся, и что Лена, имя любовницы он теперь произносил с явным отвращением, была лишь минутной слабостью, не имеющей никакого значения. Анна читала его сообщения с холодным спокойствием, не испытывая ни злорадства, ни сочувствия. Она просто видела в них очередную попытку манипуляции, очередную тщательно выстроенную схему, направленную на то, чтобы вернуть контроль над ситуацией. Ее молчание было для Сергея самым страшным наказанием. Он привык к ее предсказуемости, к ее готовности идти на компромиссы ради сохранения семьи. Он ожидал истерики, слез, упреков, всего того, с чем он умел справляться, что мог обратить в свою пользу. Но Анна молчала. И это молчание говорило громче любых слов.
Марина, видя ее состояние, старалась всячески ее поддерживать. Она оградила Анну от назойливых звонков общих знакомых, которые, узнав о случившемся, наперебой пытались выразить свое сочувствие и выведать подробности. Марина взяла на себя все формальности, связанные с разводом, избавив Анну от необходимости лично контактировать с Сергеем и его адвокатами. «Не трать на него свою энергию», — говорила Марина. «Пусть он варится в собственном соку. Ты должна думать о себе, о своем будущем». И Анна слушала ее. Она чувствовала, как внутри нее медленно, но верно нарастает сила. Боль предательства постепенно уступала место осознанию собственной ценности, пониманию того, что она достойна лучшего. Вскоре до Сергея дошло, что его мольбы и угрозы не имеют никакого эффекта. Анна оставалась непреклонной. Тогда он попытался сменить тактику. Начал давить на жалость, рассказывать о своих проблемах на работе, о финансовых трудностях, вызванных его глупым поступком. Он жаловался на то, что Лена, узнав о его разводе и потере квартиры, бросила его, оставив в полном одиночестве. Но и это не тронуло Анну. Она видела в его страданиях лишь справедливое возмездие за его ложь и лицемерие. Он сам загнал себя в эту яму, и теперь ему предстояло из нее выбираться, без ее помощи. Лена действительно его бросила. Она оказалась не такой уж любящей и преданной, как ему казалось. Узнав о его финансовых проблемах и перспективе судебных тяжб, она предпочла найти себе более выгодную партию. Сергей остался один на один со своими проблемами. Анна тем временем завершила все формальности, связанные с разводом. Квартира, как и предполагалось, осталась полностью в ее собственности. Она приняла решение продать ее. Слишком много боли и негативных воспоминаний было связано с этим местом. Ей хотелось начать жизнь с чистого листа, в новом месте, с новыми людьми. Она сообщила Марине о своем решении. «Ты уверена?» — спросила Марина. «Это же твой дом. Ты так долго его обставляла, делала уютным». «Именно поэтому я хочу от него избавиться», — ответила Анна. «Он больше не мой дом. Он стал символом предательства и лжи. Мне нужно что-то новое, что-то, что будет принадлежать только мне и не будет напоминать о прошлом». Марина поняла ее. Она знала, что Анне необходимо двигаться дальше, чтобы залечить свои раны и обрести душевное равновесие. Продажа квартиры прошла быстро и без проблем. Анна получила хорошую сумму, которая позволила ей начать новую жизнь. Спустя какое-то время в ее жизни появился новый мужчина. Его звали Андрей. Он был добрым, искренним и внимательным. Он не пытался ее контролировать или манипулировать ей. Он просто любил ее такой, какая она есть. Анна долго не решалась открыться ему, боялась повторить прошлые ошибки. Но Андрей был терпелив и настойчив. Он сумел завоевать ее доверие и показать ей, что не все мужчины одинаковы. Она рассказала ему о своем прошлом, о предательстве Сергея и о боли, которую ей пришлось пережить. Андрей выслушал ее с пониманием и сочувствием. Он не осуждал ее и не пытался ее утешить. Он просто был рядом, поддерживал ее и давал ей почувствовать себя в безопасности. Вскоре Анна поняла, что любит Андрея. Она чувствовала себя с ним спокойно и уверенно. Она знала, что может ему доверять, что он никогда ее не предаст. Они поженились через год после знакомства. Свадьба была скромной и тихой, в кругу самых близких друзей и родственников. Анна чувствовала себя по-настоящему счастливой. Она нашла свое счастье, несмотря на все трудности и испытания, которые ей пришлось пережить. Она осознала, что предательство — это не удар, а возможность заново построить свою жизнь. Это шанс избавиться от всего, что тяготит и мешает двигаться вперед. Это возможность найти себя, обрести свободу и начать все с чистого листа. Анна больше не вспоминала о Сергее. Он стал для нее лишь далеким и неприятным воспоминанием, уроком, который научил ее ценить себя и не позволять никому себя использовать. Она поняла, что молчание может быть самым мощным оружием в борьбе с предательством и ложью. Оно позволяет сохранить достоинство и не тратить энергию на пустые споры и обвинения. Оно дает возможность сосредоточиться на себе и своем будущем, построить новую жизнь, полную любви, счастья и гармонии.